А вы знаете, чем отличается бойлера горячей воды, те, которые дешевле? Я сейчас вам покажу. Они отличаются, во-первых, производством. Это бывает или из нержавейки, или как здесь эмаль, а также толщина изоляции. Изоляция вам как раз экономит деньги. Если вы берете более дорогой экземпляр, то изоляция уже будет больше, и вы меньше будете тратить денег на догрев горячей воды. Вот как пример, здесь другой утеплитель, здесь уже нержавеющий теплообменник и толщина изоляции другая.